Всем привет! В сегодняшнем видеоролике я хочу вам показать новинку в моей коллекции, и мы рассмотрим модель мусоровоза 53М на базе ГАЗ. В России эта модель поступила в продажу 7 июня 2023 года. И на момент выхода новинка стоила 2450 рублей, что относительно недорого за такой функциональный грузовик, с учетом того, что подобных моделей больше никто не выпускает. И также такие модели выходили в более дорогостоящем издании Start Scale Models, они поступили в продажу чуть раньше. Было два типа грузовика, которые друг от друга отличались схемой окраски. Первый тип поступил в продажу 21 августа 2019 года, и на момент выхода новинка стоила 3600 рублей. Второй тип поступил в продажу 22 февраля 2023 года, и модель стоила уже чуть дороже, 3850 рублей. И от варианта автоистории грузовики SSM отличались облицовкой радиатора, более ранние типы облицовки радиатора на моделях Start Scale Models. Также такая модель выходила в наборе для самостоятельной сборки AVD Models, она поступила в продажу в декабре месяце 2022 года, и набор на тот момент стоил 1650 рублей. Тоже относительно невысокая цена за такой набор для самостоятельной сборки, где вы могли самостоятельно собрать модель по вашему вкусу, и ее также можно было доработать в процессе сборки. Что касается моей модели, то я ее приобрел в одном местном магазине, пришлось за нее переплатить в 2 раза. Дороже мне обошлась эта масштабная копия. И это второй по счету грузовик в моей коллекции. Первый грузовичок ко мне пришел со значительным дефектом. Было огромное пятно клея на левом крыле. Обменял модель. Второй грузовик также пришел с небольшими дефектами, но они уже не так сильно бросаются в глаза. И не стал обменивать третий раз модель, потому что третий грузовик тоже может прийти с каким-нибудь дефектом. И он может быть хуже, чем на этом грузовике, который остался в моей коллекции. Я вам для сравнения также приготовил еще два грузовика ГАЗ. Первый это самосвал САЗ-3507 из серии «Наши грузовики». Довольно простецкая модель, у нее упрощена рама, она из пластика. Также кабина сделана чуть проще, дверные ручки отлиты единым целым с дверьми. И этот грузовик ко мне тоже пришел с небольшими повреждениями. Поломалось зеркало заднего вида с правой стороны, потому что здесь очень хлипкая коробка, она не держит свою форму. Но это не страшно, я потом куплю зеркала из фототравления и поставлю на этот грузовичок. И также мы рассмотрим модель в коробке Start Scale Models. Это GTK-40, на эту модель я уже делал детальный видеообзор давно. Грузовик я покупал по рекомендованной розничной цене в российском интернет-магазине. И грузовик ко мне пришел без видимых дефектов, это тоже радует. И мы посмотрим, какие улучшения есть у этого грузовика по сравнению с вариантом от автоистории. И модель от автоистории поставляется в коробочке среднего размера. На нижней стороне упаковки есть различная информация, которая касается производителя. Написано, что это игрушка, модель машины в масштабе, сделана в Китае. Также указан прототип 53М мусоровоз, цвет кабины хаки, цвет надстройки серый. Модель довольно легкая, несмотря на то, что у нее металлическая кабина и металлическая рама. Модель также пакуется вот в таком двухстворчатом блистере, чтобы она не повредилась при транспортировке. Давайте ее вынем, уберем блистер, чтобы он нам не мешал, и посмотрим на саму масштабную копию. Кабина установлена не очень ровно, также не очень ровно установлена надстройка, но это не смертельно. Если модель будет стоять на полочке, это не сильно будет бросаться в глаза. На лакокрасочном покрытии очень много мусора, различные соринки, виднеются соринки на водительской двери, также на капоте, на крыше есть какой-то пузыречек, также соринки на правой двери, вот здесь можно рассмотреть мусор в лакокрасочном покрытии. Очень много облоя, на осветительной технике присутствует неудаленный облой. Также у меня на модели не прокрашена правая фара изнутри, из-за этого она смотрится немножко темнее, чем с левой стороны. Опять же, можно все самостоятельно исправить, но это и время затраты, и опять же нужно разбирать аккуратно модель, чтобы не повредить детали. И хочется изначально из коробки получить достойный экземпляр. Надстройка здесь функциональна. Открывается бункер, изнутри он тоже прокрашен. Хорошо сделан подъемный механизм. Гидроцилиндр здесь металлический. Присутствует запасное колесо. Окрашена выхлопная труба. Также присутствует аккумуляторный ящик. Хорошо сделана задняя рессора.
Также довольно хорошие колесные диски, и резина здесь внедорожная К55. Такие покрышки ставятся на все грузовики 52 и 53 семейства от костромских брендов. И у Костромы также есть другой тип покрышек. Не знаю, почему они его не ставят на свои грузовики. Можно для разнообразия менять покрышки на моделях. А здесь почему-то лепят только один тип резины. И точно такие же покрышки стоят на модели GTK-40 от Start Scale Models и на самосвале SAS 3507, который я покажу чуть позже. Изнутри кабина окрашена. Мы видим выделенные рукоятки открытия дверей, также ручки стеклоподъемников. Сложно рассмотреть, есть ли приборы на данной модели. Я не вижу декали из-за рулевого колеса. Возможно, она и присутствует на этом грузовике, потому что все же это модели среднего ценового сегмента, а не совсем упрощенка, и декаль могут наклеить. Напишите в комментариях, кто из вас знает, есть ли тут декаль с панелью приборов. Пластиковые зеркала заднего вида. Можно было их сделать из фототравления, но опять же на моделях от Аиста фототравленные элементы не устанавливаются. Пластиковые стеклоочистители, они установлены довольно аккуратно. Сквозная облицовка радиатора, виднеется радиатор охлаждения, он из черного пластика. Хорошо проработан передний мост. Часть двигателя окрашена, есть крепежные винты. Тоже указан прототип, масштаб 1:43, и написано, что это изделие изготовлено в Китае. Задние фонари здесь круглые, также имеется прожектор, место под регистрационный номерной знак. И можно поставить самостоятельно номерные знаки. Я, скорее всего, сюда поставлю номера от студии Microdizine. У меня остались комплекты, и я думаю, сюда пойдут черные номерные знаки. Хотя, возможно, исторически правильнее наклеить белые номера. Тоже напишите в комментариях, какие номерные знаки сюда подходят больше. И давайте посмотрим на другие модели, которые есть в моей коллекции. Самосвал SAS 3507, тоже такая вот простая коробочка. Есть артикул, по которому можно найти эту модель в интернете. Кабина здесь, по большому счету, точно такая же, только она упрощена. Я уже говорил, что у костромских брендов получилась вполне удачная кабина грузовика, и в целом вполне удачное семейство 52-х и 53-х газонов. Оно, конечно, уступает продукции Deep Models, но не сильно с учетом цены. У Deep сейчас модели очень дорогие, и, конечно, не каждому они по карману. Тоже подъемный кузов. Имеется металлический гидроцилиндр. Пластиковая рама, конечно, кому-то нравятся пластиковые рамы, кому-то нет. Я ничего против этого не имею, но модель очень легкая из-за того, что здесь из металла только кабина. Откидывается задний борт. Как видите, кузов не окрашен. Это пластик в массе такого цвета. К счастью, он не просвечивает, как на других моделях от Автоистории, от Start Scale Models. Но, тем не менее, можно было его и окрасить. Изнутри дверные карты не прокрашены, только панель приборов в цвет кабины грузовика. Сиденья тоже черного цвета. Зеркала точно такие же, как на модели от Автоистории. Одно зеркало, уже говорил, у меня сломалось. И почему-то облицовку радиатора второго типа покрасили в белый цвет. Такое решение я встречал на уже перекрашенных грузовиках, а с завода такой тип облицовки красился всегда под цвет грузового автомобиля. И покажу вам модель GTK-40. Вот такая у нее коробочка. Тоже указан прототип, артикул модели. Модель, естественно, изготовлена в Китае. Разработана Madimio Engineering, как и другая продукция костромских брендов. И также Madimio разрабатывает модели для иностранных фирм, например, для Premium Classics. Они разработали довольно много грузовиков. Некоторые я вам показывал в своих видеороликах. Кому интересно, можете найти видеоролики на канале.
И в принципе у Modimio довольно хорошие разработки, но опять же присутствуют некоторые недочеты, свойственные этой фирме. На чем-то стараются сэкономить, а на чем-то не экономят и делают действительно хорошие экземпляры. Здесь уже облицовка белого цвета, из-за того, что кабина синяя. Когда кабина красится в цвет хаки, то и облицовка красится в цвет кабины грузовика. Ну и можно посмотреть, чем отличаются грузовики друг от друга. У варианта Start Scale Models стеклоочиститель сделан из фототравления. На мой взгляд, пластиковые дворники смотрятся даже чуть лучше, потому что элементы из фототравления здесь кривые. Тоже отдельные дверные ручки. Уже окрасили сиденье коричневым цветом. Тоже прокрашена панель приборов. Здесь присутствует декаль комбинации приборов. Также установили газовый баллон. Точно такие же внедорожные покрышки. Они, кстати, довольно крепкие. Такое ощущение, как будто покрышка затвердела, и они уже напоминают пластиковое изделие, а не резиновое. Но изначально это не резиновая покрышка, а что-то похожее на пластик. Просто добавляют размягчитель. Кто знает точнее, можете написать в комментариях, из чего делается резина на масштабных копиях в нынешнее время. Вот такой грузовичок. И давайте еще раз посмотрим на модель мусоровоза. В целом, если вы собираете грузовики Горьковского автозавода, то за 2450 рублей это вполне достойное изделие, которое может занять хорошее место на вашей полке. Я видел, сейчас вышли еще грузовики Горьковского автозавода. У нас пока что в продаже такие модели не появились. Если они появятся, то, возможно, что-то я и приобрету для видеообзора. И, соответственно, тогда сделаю видеоролик. Мы посмотрим на другие модели, которые появятся в моей коллекции. Пишите ваши комментарии, что вы думаете по поводу данного мусоровоза, который вышел под брендом Автоистория. Лучше ли эта модель, чем вариант от Start Scale Models, или лучше взять более дорогостоящее изделие в коллекцию? Если вам понравился видеоролик, не забывайте поддержать его лайком. Вступайте в мои группы в социальных сетях ВКонтакте и Фейсбуке, жмите на колокольчик и можете заглянуть на мой второй канал, там тоже выкладываются видеоролики на масштабные модели из моей коллекции. А на сегодня это все, до новых встреч, пока-пока.